Всем привет! Сегодня я снимаю видео о пастели, о том, как использовать разные мелки, которые вам не нужны или которыми вы не часто пользуетесь, для того, чтобы создавать цвета, которые вы можете использовать более часто в своих работах. А в этом видео я хочу попробовать сделать свою пастель из мелков, которыми я практически не пользуюсь. Это коробка с пастелью, которую я не использую. Здесь есть акварельная пастель, которую я использую совсем не часто. Здесь есть также пастель марки Kohinoor, которую я очень люблю, но это не экстра сухая пастель, и попробуем ее использовать. Есть разная художественная пастель, которую даже не помню, каких она брендов. Еще я буду использовать вот такой пластиковый бокс, для того, чтобы рассортировать пастель по цветам. Так мне будет удобнее использовать ее в будущем и наглядно видеть, какие цвета я буду брать для смешивания. Это двухъярусный контейнер с удобными делениями. Он легко собирается, и такой можно использовать именно для пастели, для того, чтобы ее переносить с собой. Это очень удобно. Также нам понадобятся влажные салфетки, потому что руки пастелью мораются очень часто. И также нам понадобится посуда для того, чтобы складывать мелки. Я приобрела ступку в магазине для специй, и я буду использовать вот такую мраморную ступку. Мне она понравилась, потому что она белая, в ней будет хорошо очень видно цвет, хотя она достаточно маркая, но она очень тяжелая, поэтому это поможет быстрее размельчить саму пастель. Также нам понадобится пипетка для того, чтобы добавлять воду в смесь, которая у нас получится от мелков. У меня много здесь различного лома мелков, поэтому мы сейчас рассортируем и выберем более хорошую пастель и сложим ее в контейнер. У меня возникла небольшая проблема для того, чтобы разделить ярусы контейнера, потому что здесь пришлось приложить определенную силу, но все-таки удалось их разделить, и я приступила к сборке. Это делается очень быстро и легко. Мне нравится, что контейнер прозрачный, и будет хорошо видно все цвета при использовании пастели. Я бы посоветовала, если вы будете также разбирать пастель, использовать, может быть, медицинские перчатки или какие-то другие перчатки, которые плотно прилегают к рукам, потому что очень маркий материал и в процессе очень сильно въедается в ногтевую пластину, может даже ее закрасить, поэтому не совершайте моих ошибок и лучше используйте перчатки для работы, именно вот для такой работы. Мелкий лом я не стала разбирать, потому что я его не буду использовать сейчас.
И, в принципе, пока его использовать не собираюсь, поэтому здесь у меня останутся такие мелкие обломки и останется серая и черная пастель. Я их использую не так часто, поэтому мне они не особо нужны. Я, пожалуй, возьму оттенки светло-желтого и возьму оранжевый оттенок. Смешаю ярко-оранжевый цвет, потому что этот цвет, он не читается сканером и не читается, когда я фотографирую работу, то есть в жизни он выглядит красиво, но когда я пытаюсь сфотографировать или отсканировать работу, сканер и фотоаппарат делают этот цвет тусклым. Но зато этот цвет можно делать красивое подсвечивание кожи, поэтому я смешаю светло-желтый и вот такой ярко-оранжевый, и получится отличный цвет для того, чтобы создавать эффект свечения кожи. Я буду использовать пастель одной марки, и она должна хорошо скрепиться. Я использую небольшое количество, потому что это делаю в качестве эксперимента. Буду использовать вот такие маленькие мелки. Советую использовать респиратор или маску, потому что действительно чувствуется запах порошка. Я стараюсь смешивать хорошо, и здесь очень важно, не было комочков, очень важно хорошо сделать именно, растереть этот материал. Я добавляю совсем небольшое количество воды для того, чтобы скрепить данный материал. Я увидела такое видео в интернете и видела, как девушка делала тоже пастель, тоже из обломков мелков, которые у нее есть. При этом она замешивала цвета, очень такие бледные, но я попробовала сделать яркие цвета, потому что в работах я люблю использовать яркие цвета, и это ближе к моему стилю, поэтому я использую именно вот такие оттенки. Хотя можно смешать и оттенки разные по цветовой палитре. И я делаю вот такой мелок, близкий к форме оригинальных мелков. Он получается у меня совсем небольшой, потому что я использовала небольшие мелки. Но большое количество, также я могу сказать, что 20 или 30%, конечно, порошка остается из-за того, что мраморная поверхность, она достаточно хорошо крепит к себе материал, уступки, очень плотно к стенкам прижимается оставшийся пигмент, поэтому мелки получаются небольшими. Следующий цвет я буду использовать ярко-розовый цвет, и также здесь камера не передает насыщенность этого цвета оригинальную, но он прям такой, как цвет фуксия, очень яркий. И я буду использовать белые мелки для того, чтобы создать более мягкий по тону цвет, который также можно добавлять в свечение кожи, создавая такой нежный румянец. Это всегда очень красиво. Я опять же дроблю пастель.
Конечно, этот процесс занимает достаточное количество времени, и, на мой взгляд, быстрее смешать именно необходимый тон на бумаге, это экономичнее с временной точки зрения, потому что время на создание таких мелков уходит прям достаточно много. С точки зрения времени это не совсем экономично. Здесь я брала больше по размеру мелки, поэтому здесь у меня получится и, соответственно, больше 2 мелка, 2 маленьких мелка. Я аккуратно их скатываю. Теперь я смешиваю пастель двух разных марок. Я опять беру ярко-розовый цвет и смешиваю его с пастелью Kohinoor. Смешиваются мелки достаточно хорошо, получился очень красивый, насыщенный апельсиновый такой цвет. Я добавляю воду, но здесь получился небольшой казус, потому что пастель Kohinoor не смешивается с пастелью из серии Gallery, и вода вообще не растворяется, очень похожа на ртутные эффекты, и очень чувствуется запах порошка, и поэтому я советую работать в маске, и я даже не смогла смешать здесь, сделать мелок. И я сделаю еще один вариант, уже я буду использовать насыщенный голубой цвет, и смешаю его со светлым голубым цветом для того, чтобы получить красивый такой голубой оттенок. Все цвета, которые вы видите в жизни, они выглядят намного ярче и намного насыщеннее. Здесь я использую, кстати, мелок Van Gogh, тоже использую из 2 мелка двух разных брендов. И посмотрим, что получится здесь. Получаются красивые крошки. Перетираю. Получился очень красивый цвет, но я думаю, что я его разбавлю, добавлю еще немного светло-голубого, чтобы он был такой более небесный. Я все хорошо перетираю, стараюсь, чтобы не было комочков. Добавляю снова воду, небольшое количество, перемешиваю. Формирую такую форму. На самом деле она здесь не так важна, но главное, чтобы было удобно держать в руках. Здесь синий пигмент, конечно, въелся в пальцы, и его очень трудно отмыть, поэтому обязательно используйте перчатки. Смешивать можно кардинально разные цвета, можно смешивать красный и желтый, красный и зеленый, для того, чтобы получить какие-то оттенки, коричневые оттенки. Но повторюсь, что я использовала цвета, которые я использую в своих работах, которые мне очень нравятся. У меня получились вот такие мелки, по ним хорошо видна текстура, они не такие гладкие, как фабричные мелки. Посмотрим, что получится. Им нужно время, для того, чтобы они высохли, им нужно как минимум 1-2 дня, чтобы они хорошо
просохли. Уже прошли одни сутки, и спустя одни сутки они уже твердые, они не рассыпаются и не крошатся, что меня очень радует. Попробуем, как они воспринимаются на бумаге. Я использую серый тон, потому что на нем все цвета выглядят хорошо. Мне нравится результат. Пастель ложится очень ровно, и она будет создавать, я буду ей пользоваться, и она точно будет создавать хороший эффект такого подсвечивания кожи. Очень нравится цвет, который получился. Попробуем розовый мелок. Розовый мелок у меня получился с крошками, потому что недостаточно хорошо был перемешан пигмент. И здесь, если присмотреться, мы видим такие вкрапления в бумагу именно белых оттенков, потому что вот пигмент размешан недостаточно хорошо. Поэтому очень важно хорошо перетирать пигмент, когда формируем мелок. И попробуем голубой цвет. Здесь цвет получился очень красивый, я тоже буду его использовать. Также где-то встречаются совсем немножко, если вы видите белые такие места, которые тоже говорят о том, что пигмент перемешан недостаточно хорошо, но в целом результат очень хороший. Спасибо вам большое за просмотр этого видео. Если оно вам понравилось, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой инстаграм, оставляйте свои комментарии. Я с радостью читаю каждый комментарий, пусть их не так много, но мне приятно получать от вас это вдохновение и снимать новые видеоролики для вас.